дыхание мое в твоей руке. И я не только жизнь тебе вверяю, но все, что после, вечность примеряю, сняв груз забот, взлетать так налегке. Но крыльям больно, тяжестью вины, грехи повисли на плечах, их тонны, и совести глазам, что так бездонны, они сквозь тьму прошедших дней видны. Не сгинет непростительная чушь земных ошибок, что слились в события, всех рейсов в рай задержится прибытие, пока жив страх, он райской жизни чужд. Давно им устлана дорога в ад, намерения благие в пыль вбивая, все думаем, что вынесет кривая, страх дармовой, протест дороговат. Пускай он не дороже двух смертей, которым, как известно, не бывать, но и одной, как можно миновать, стеля свой путь ковром чужих костей, давя их, гордо голову носить в петле из галстука. Пока дышать петля еще дает, скорей бежать, смотреть в глаза, прощение просить скорей, успеть бы выйти из пике и взмыть бы от бескрылости уста. Твое дыхание на моих устах, дыхание мое в твоей руке. Спасибо. Вот было это.